Вот она, как хозяйка пошла. Куда ты пошла? Кто тебе разрешил туда идти? Нет, что ты? О, пошла, все. Молодец. Вот. Я там убираюсь. А ты что пошла? Вот на чемодан еще она там запрыгнула. Ну-ка иди сюда. Выходи, выходи. Иди, выходи. Иди оттуда. Нет, пока она все просмотрит. Молодец. Иди, моя хорошая.